Друзья, хочу вас попросить подписаться на все каналы. Посылание есть в описании. Спасибо. Приятного просмотра. Добрый... Доброе утро. Нет, у нас еще ночь. Ну и у нас ночь. Значит, ночь. Доброй ночи ты должен быть. Да я уже проснулся уже утром. А ну, логично. А я еще не спал тогда. Ночь, правильно. Сосед пришел со своего огорода. Яйца принес, курицу. Сосед. Я... Вот вы просто думаете, то, что вы сказали. Сосед у вас... Хотя, по идее, должен быть, если сосед, то он должен быть мальчиком. Но он принес яйца с курицей и кого курицу или вас? У меня каждое воскресенье за яйцами и курицей. Понял. Он вам в жопу пихает курицу с яйцами. Не... Я ему Джеймисон, а он мне... А он вам курицу в жопу. Молодец! Спора ноль. А что Джеймисон? Чего там не какой-то русский стандарт? Или там Путинка у вас есть? Или еще чего-то такого плана? Ну, в прошлые выходные был Русский стандарт. В этот раз Джеймисон. Что ты меня ограничиваешь? А, Путин, а Путинку, Путинку. Нет, Путинку, пускай Путин пьет. Путинку Путин? Понятно. А сосед а, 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 не Путин, поэтому ему нельзя, Путинку, да? А я а что он пью? Пьешь... У меня Джеймисон. Это же ваш президент. Ну и что? Вы же должны знать все про него. Нет, это... Вы так уважаете нет. Путина? Нет. В смысле? Ну, вы видели так его фотографию с голым торсом на медведе? Вот Он нет, на медведе с голым торсом ездит. Ну, Блядь, пока, у меня таких фотографий. пока у меня таких фотографий и, и стоит медведи на лошади. Вот. Он, он Шойгой там отдыхал, и они там это ходили и сиськами друг другу светили. Ну что, пацаны, пацаны развлекают, и что? Да, я это понял, что у вас это нормально. ваш же сосед это ну, то вот. Это понятно. Три да. Да, гектара земли, дом с бассейном. Еще курей разводит. Да, да, и в жопу, и в жопу вам их пихает. Это я понял уже. Ну, совсем в жопу, конечно. А, нет совсем в жопу, а в а, а куда? В холодильник. В холодильник. Я понял, понял. Да у него там какой-то праздник. Он решил меня тоже порадовать. А я... Понятно. Не только ж вашу Сейчас жену я... радовать, нужно и вас тоже радовать. Не, жена... Он в доме там спит А то, что жена... Да. Понятно. Вы Нет, она, она в доме, он спит. я там в гостевом сижу. Это я понял, понял. Пока вы в гостевом, приходит сосед, радует жену, потому что она... Да? Это у логическая цепочка. Ну да, вы же сказали, что ожидал журнал... Для связки слов. Да нет. Маты используются для того, чтобы приукрашать что-то или рассказывать что-то, а не связывать с собой. А ты, ты, ты что, филолог, что ли? Второй подряд по, по поводу филолога меня спрашивают. Наверное, пойду получу третье высшее образование, филологическое еще. Но это, ну, будет будет уже, но это уже, будет четвертая профессия, потому что еще и журналист. Ну, вот. А у меня два ты, вот. ты получается круче, чем я. Да, любой украинец круче, чем русский. Да, что спорит. Сто пятьсот процентов. Ну, а в чем ты пишешь, журналист? Про войну разговариваю. Про войну? Угу. А что про нее разговаривать? Воевать надо. Блин. А зачем Путин говорит про войну, а не воюет? Почему он с автоматом не... воюет? Путин? Мы с тобой разговариваем, ты мне Путина подсовываешь. Что мне нужен. Я не знаю, нужен все доход. Ху... нужен. У него есть все-таки шайга. Там у... у них... Я опять за Ты что, пропагандист, что ли? Да, я пропагандирую здоровый образ жизни. Ну, по и, и куришь. Так это я же показываю, вот если будешь курить, будешь, будешь, будешь таким, как я. Всегда и борода, ну, короче, короче и как зары, мама говорила, и все остальное. Мама, моя мама, она с Кубани, она, ну, знаешь, как говорила, семеро напали, еле отбрехался. Чего? Ну, когда я в школе отмазывался от чего-то, ага. Она говорит, семеро напали, еле отбрехался. А нет, я не брешу, я не брешу. У меня мама здесь учила, что лучше не говорить раз... правду, потому что правду легче запомнить. Да ты просто цитатами цыпишь. Ну да. Разошелся, ну, цитатами цепишь. Цитату... Вы, вы, вы же цитату... Будем параллели тыпят, будем круги брюном. Вы же цитату своей мамы сказали, я цитату своей мамы сказал. А, будем цитатами разговаривать. Не, ну так я ж вот Я ж тебе как журналист, журналисту хочу сказать: тут у тебя же компьютер, раз, в Википедию залез, никто же не видит. Может, по полной программе цитаты да? Зачем? Я, а зачем, в... зачем? Зачем Википедия, если есть сейчас GPT? Я пользуюсь его Не, если ты, если ты пропагандист, значит, у тебя своего мнения. У меня, нет. У, меня, у меня вот одна знакомая, да, да я пропагандирую здоровую жизнь, говорю. У меня вот одна знакомая жаловалась и говорит. Э, современные дети вообще охренели. Уроки делают с помощью часа GPT, даже не перепроверяют, что там написано. Не, ну у нас по-другому было. Сосед мне шапку подарил. <сосить> Он <сосить> еще и шапку. <сосить> Все, еще и шапку подарил. Дайте Гумовый дайте Главное, баня у нас по, по средам, а шапку подарил в воскресенье. О. <сосить> а, так, сосед. Китае, я же правильно сказал. Да подожди. Он хороший. Это понятно, что он хороший. Жена же рассказывала, что он хороший. Ну опять ты проживу. Я с ней уже живу. Сколько я с ней живу? Не живу лет. Подожди, мне 58, женился я в 20. А, нет, почему 30? Ну да, 38. А ты что? Ну. А, до, а, сосед давно у себя там живет рядом? В нашем доме поселился замечательный сосед. Слушай, я... Ну, вообще, это песня продать. Сколько живу, он все время тут живет. А, а сколько ты там живешь? Здесь? Ну да. А, в этом месте? Ну, с 2000. Когда я, сюда... я из Новосибирска сам. 2002-2003. О, -о, О, а настоял на переезде кто же, да? Или сам? Ну, я, я же спрашиваю Что? тебя, Достоева или ты Что? сам? рынке доверится. такой важный вопрос. Человек. Да. Вы, человек. Выбор, выбор соседа это, это вам не кукры, мухры это 100%. Это серьезно. Мы тоже в Сибири, поэтому у нас такая любовь. Поэтому у вас все понял, да. да. Сошлись, ну, да. сошлись характерами. Да, москвичи Да, согласен полностью. Так же, так же как и Киевлянин. А не, Киевлянин вполне обменяемые люди, хорошие. Не, ну, в столицах тебе не. Нет. У меня и в Одессе хватает. Это, это, не значит, что в Одессе все Правильно, правильно. Мы не Да. Жемчужина у моря? Именно она. Стою у моря синего, покрытый бирюзой. Меня встречает и город, мой я один родной. Одесса, Одесса нас встречает, Одесса О, провожает. Блядь. Не надо, вот, вот, а вот, вот не надо, не надо петь. Пожалуйста. Почему? Я хоть сам не умею петь, но, блин. Шерли-мыдли, смотрели фильм. Это говно какое-то. Нервирует капец, когда вот это вот фаршивет. А. нет, просто хотел показать, что я. Не стоит. Типа любовь. Не стоит. Любознательно. Не, Любознательно. Не-не-не-не, не надо, не надо. Не, не получается, да? Такое себе, да. У тебя Портаков. Еще с подводной лодки мечтал себе какую-нибудь Так и не знаю. <свят> так, конечно, на подводной <свят> лодке нужно словить каракатицу, которая там чернила и не фигачит, чтобы татуировку набить. Нет, там... Не, ну ты, ну ты... ты... в натуре обижаешь. Кракены? Каракатец. Что Кракена? Кракена красавчик. Кракен, красавчик. С Кракеном все, все, все ясно. Ну, русалки еще тоже. Только куда их понятно зачем так зачем В рот что ли давать ну русалка что-то русалка правильно ну рус ал русский алюминий дерибаска то есть ты хочешь дерибаска чпокнуть или что? да его тоже кстати не мешало бы ты какой-то извращение тебе говорю меня разбудили в час ночи. Ну, то ты хочешь с рыбой шпокнуться, то ты хочешь с грибаской шпокнуться. Ну, я в шмак. час ночи, если меня, если меня разбудили в час ночи с яйцами и с курями, я... <говорит> яйца, хрен, яйца. Это ж яйца. У соседа есть яйца, у тебя нет <говорит> яйца. Ну и все как... Ну, как Не, он принес яйца, сожрал. <говорит> это понятно. Ну какое у тебя настроение будет после этого? Сижу, пивом далюсь, А мне на работу наверное, надо. Точно не знаю. На какую работу? Надо посмотреть, подожди. Что тут у меня? Вот, надо съездить в джугу. Но это не жопу. жопу в Джубгу. в Джубгу. На море. Вот, потом... 20 пунктов. Я за нарисовал. А ты бухой. Тебе Хламид. нужно в жопу Если ехать, а ты бухой. Ну, конечно, кошмар. Такая хламида, Монада. У тебя еще а, и Хламида у тебя? Я Планида, планида. Да. Соседам тебе повезло, тут базара доль. Подоносил всякого всего. В дом тебе. Еще и да, вискаль вискарь выпил. Да. Ну, вот, а ты говоришь, что я его называю. Я ж не спорю. Я же говорю, еще твой этот сюрник. Как, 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 ты в твоем любимом фильме Ширли говорит, да и бог. А чего я сказал, да? что ты любимый? У тебя просто спросил. Смотри, он Ну, я не я знаю, ты, сказал, что ты, не назвал, ты же не назвался, как закалялась Сталина, например, или там еще что Я просто, я, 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 да. я просто, Супер! ну просто вспомни, <laughs> как Зайцева бесила, когда это, я не зайцева, как его? Ладно, неважно. Как его бесед, когда фальшивет. Вот поэтому я же и вспомнил. Зайцева, зайцева, кто? Актер, персонаж из фильма. А, Гаркалин, что ли, зайцева играл? Ну, наверное. Я не знаю. Ты же даже я знаю. А ты А ты говоришь, что ты его не знаешь, этот фильм. Вот и все. А ты говоришь, был такой импрессарива. Ну, который на концертах между артистами там выступал, его все слушали. Знаешь, как про него говорили? Он знал все, но все не точно. Это про тебя. А, да, я, я точно так же. Я знаю все, но, но не точно. У -у -у. Ты мне скажи, зачем Россия на Украину напала? Ну, не напасть. Ответ, так, конечно, мужика тут базара ноль. Может, соседа позовешь? У него же есть яйца, он, может быть, он ответит. Ну или позвонить соседу, сгусти у него. Не, он из бутылки. Три четверти, и до этого еще что-то. Он сейчас, он не настроен так, да, на так... философский Я понял, он сейчас женой занят. Ну, с женой да, он как тот лесник. Он как тот лесник сейчас придет в лес и немцам выгонит, и партизан. Ну, давай подумаем. Вот, вот твоя точка зрения, чего Россия напала на Украину? Слушай, ну если ты на... 23, 24, 25. На третьем году задаешь такие тупые вопросы? Уже одиннадцатый год войны, но мне до сих пор непонятно точка зрения России. чем Россия напала? Более. А, но, тебе но, до сих но... пор непонятно? Да, до сих пор непонятно. Ну, как, я, как я с тупым буду разговаривать? Если на одиннадцатый год непонятно. Мне непонятно. А в мало. Что вам надо? Что вам надо? Вы и так восьмая часть суши в мире. Земель, по-моему, драка еще. Вы с этими землями разобраться не можете. Чужой земли мы не ходим, ни пяди, но и своей вершканет А что, на вас Украина напала? Ну, они там что-то орали, что-то залучилось. Кто? Мы, мы им газ давали. Кому там? фабрику разрешили построить конфетную. Так, Зул, стоять. Да, давай по очереди. Кому вы газ давали? Как кому? Хохлы живут в России вообще-то. Да? Да, хохлы это те да. украинцы, которые уехали из Украины и забыли, что они украинцы. А москали это кто? Москали это москали. А ватники? Ватники это ватники. Так, погоди, расскажи я мне, расскажи мне, что с газом. Я так и не понял. Это когда вы нам продавали газ дороже, чем в Европе? Хотя бы даже э, транзит. Транзитом занимались а вашего газа. А вы нам да, продавали там. еще и дороже да, газ. Кто продавали, это вы называете, давали? О чем, о чем ваша Юля покупала и себе на карман ставила? Я... Вак, вы нам газ продавали дороже, чем в Германии. Понимаешь? К примеру. Да, Денег много. Так, так а где давали газ тогда? Расскажи мне, где давали газ? Ну, вы же покупали, вас же никто не заставлял покупать. Ну да, так покупали. К сожалению, ну, к сожалению, у нас было такое обстоятельство, что не, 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 надо а было что? покупать. Но ну, вы, продав... ну, вы же на... ну, на... ну, продавали газ дороже, чем в Европе. Ну если вы покупали. Да, но ну, где ж давали? На рынке два ну, Где ж, на... На ну, где два ж давали? Ну, где ж Один давали, если мы покупали? покупали? Ну, где же давали, если вы покупали? Нет. Ну, Смотри, не ты купил машину. Могли не давать. Смотри, ты купил машину, это тебе ее не дали? Не давать, ты купил машину, тебе <связь> ее дали или ты ее купил? Нет, погоди. Я за машиной иду в салон, выбираю. Ну. А что-то есть деньги, выбираю такую. Есть ну. другие деньги, выбираю ну. такую. Вот, у нас так получилось, что у нас не было выбора. Была возможность только у вас купить газ кто? Мы покупали. Нам никто не давал этот газ. Мы его покупали. Пишет, не без мата нам газ гоняли? Мы покупали. Ну, мы. мы покупали газ. Где же давай? Давай дальше. Что там, что, что там дальше было? После газа... После газа... А ну не матюкай. Кто сосед с яйцами придет? Ты, ты мне... Сейчас сосед с яйцами придет. Успокойся. Без мата давай. А сейчас яйца из да. твоей жены вытащит и не придет к тебе. Успокойся. Следующий да пункт какой да, был? Ты, да, ты, мало того, трамвайный. Следующий какой вопрос был по поводу того, что напали? Это ж ты вопрос задаешь, откуда я знаю? Вот так, ну, ты э, аргументы давал. После ГАЗа следующий какой аргумент был, не помнишь? Потому что я не помню. Да я откуда знаю, у тебя дофига вопросов таких тупых. Ну, давай а ну не послевать. матюкайся ты! Сколько я могу просить не матюкаться? Да. Пока не Ладно, говорить. соседу привет. Подписывайтесь на канал. Посылание в описании. Стримы каждую ночь. Все до Украина.